Наш прощальный костер. Валечка, а где он делся-то куда? А вон. Главная запальщица. Сегодня праздник у болгар. Тоже нас провожает песнями. Слышите музыку? Надо бы побольше бумаги. Надо было взять. А что-то прогорела бумага и все. Да, сейчас сыпятся веточки. И будет хорошо. А вот наш пряничный домик. Для курочек. Смотри, да? Ага. Не так-то просто костер вам разжечь. Пачка, сейчас ты его затушила. Давай еще подожги. Вообще-то бумажку лучше мять. Это точно я тебе говорю. Лучше мять, тогда она лучше горит. Лидочка, приглашаем на танец около костра. Валь, что? Да. Так, А как мы будем танцуем? Давайте, Лидочка. музыку болгарскую. Да, музыка болгарская звучит. Пошли. Я так быстро не могу бегать. Просто вот стой на месте, да и все. Нет, идите. Вдоль костра. Во. Ножки-то поднимайте. Земля. А музыка... Слышите музыку-то? Вот и ножки-то поднимайте. Так и за ручки-то. Так возьмите за ручки. За ручки-то возьмите. Валя, за ручки-то с Лидочкой. Почему? Ну, потому что... Ну а как? Ритуальный танец болгарский. Они все же ходят с ручками, с ножками. Запылает. Девочки, ну, поддержите. Да ладно? Давай, давай. Посмотри, как... Вон Лидочка танцует. Ну давай, Валя, ну что ты как не родная? Ниночка, Я танцую. а она не входит в кадр. Давай тогда фото делай. Давай. Шаманское. Важности. Последние дни в Дюлево, последние дни в Болгарии. Прощальный костер. Жаркие ночи, жаркие дни. И костер такой же жаркий. Валечка что-то там еще подбрасывает. Валечке еще недостаточно жаркий. Так, девочки, в ритуальный танец встали кружком. Ура! Музыку слышите болгарскую? Сегодня праздник. Да, молчу. А вот тут хорошо слышно. Да, и у меня тут хорошо слышно. Угу. Танцуйте. Прощальный костер. Девочки, запеваем пионерские песни. Взвейтесь кострами, синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Близится эра светлых годов. Клич пионера, всегда будь готов. Варечка кашеварит. Они увидели, что у нас тут пламя, и тоже решили с нами проститься салютом. Музыку-то слышите? О, хор какой чудесный. Ой, почему мы здесь, а не там? Рабочих, близится эра светлых годов. Клич пионера, всегда будь готов.